Смотрите, какой чудесный дом есть в Сочи. Чем-то напоминает Германию, правда? Вот этот кирпич, кстати, привезли из Калининграда. И окна необычной формы. Все это с видом на море. Мы же в Сочи, да. В этом большом бассейне целый день плещутся дети. Отец уже растопил баньку на дровах, дед готовит мясо для мангала, а бабушка собирает свежий урожай. Здесь целый огород. В саду есть яблоки, груши, алыча, персик, гранат, хурма, помидоры и даже авокадо. А это огурчики. Всего здесь 11 соток земли, очень большой участок по меркам Сочи. При въезде большой гараж на 5 машин, а внутри почти 500 квадратных метров уюта. Хороший ремонт. Это кухня, рядом гостиная с камином и видом на море. Спальня с санузлами. Супер дом. Если хотите посмотреть его вживую, то звоните и пишите в WhatsApp. С удовольствием покажу.